нифига не видно, да? И метель пропала, блядь. С теренизом. А вообще дорогу не видно. Охренеть. Куда едем? Ёлки-палки. Вот это кайф. Подожди, как урон смотри здесь. Это то, что там это поле целое с обоих сторон. Месторождение крайнее. 15 апреля 2019 года. Такая метель пролетает. -5 примерно. Входим в полосу турбулентности. Да. Ветерочек такой хорошенький. Адекватный. Если был бы неадекватный, мы бы перевернулись бы.